Добрый день. Меня зовут Владимир, компания «Печатные двери», город Севастополь. Я учредитель компании. Мы недавно приобрели у компании Inotec отличный билетный принтер Epson Shores 3610. При запуске машины у нас, конечно же, стоял вопрос, на какой краске его запускать. Долго думали, имеем очень большой опыт работы с чернильными машинами, но все-таки чернила, которые предлагает компания Inotec, RXV, мы выбрали почему? Потому что все-таки намного лучше незакрепляемость, они намного стабильнее себя ведет машина. Расходы материалы живут намного дольше, и наши клиенты уже успели оценить качество краски, потому что, в принципе, практически с машины можно брать и клеить пленку, и краска абсолютно не, отлично закрепляется и не отстает. Ну, это очень большой плюс, собственно. Что касаемо сервиса компании Inotec, мы более чем довольны. Я бы сказал даже, что это сервис номер один в России, потому что мы сталкивались с разными поставщиками, с разными подходами, и такого понимания и чувствования клиента, как компания Inotec, мы нигде не встречали. То есть настоятельно рекомендую для интерьерной машины чернила RXV, и очень благодарны компании Inotec за их сервис и качество. Спасибо.